Тригубинг Игорь, представитель замовника Технага. Скажите, пожалуйста, какие работы уже выполнены и как вы оцениваете качество выполнения? Ну, проведена замена кровельного покрытия на 95% и утеплен фасад. Утеплен фасад плитой толщиной 150 мм, вставлены энергосберегающие окна с сопротивлением типа передачи один также на окнах поставлены можете посмотреть угу. капельники капельницы Нет, капельники над духовками а, поставлены ага. и плюс еще на окнах там поставлена внутренняя пароизоляционная пленка и зовнешняя гидроизоляционная пленка, плюс еще специальные уголки. А для чего делаются такие работы? Вот конкретно Бар... по окнам, да? Для того, чтобы, допустим, теплый воздух из помещения не попадал в толщину утеплителя и пенка, ну, монтажная пенка не, не портилась. Угу. То есть ваши окна ну, не будут плакать? Они сделан, не будут не плакать, они сделаны полностью в соответствии с европейскими новыми угу. технологиями. А вы отчитываетесь перед европейскими заказчиками за качество выполнения?